Мы сейчас работаем над созданием симпатичного места для посиделок перед костром, так называемый fire pit. К сожалению, я не заснял то, что было до этого. На самом деле было небольшое костровище из бетонных блоков, очень неприглядное. Ну а как это сейчас будет выглядеть, вы в процессе увидите. Сейчас мы готовим круг, копаем яму, избавляемся от травы, сорняков, потому что в любом случае она будет прорастать. Поэтому чем больше превентивных мер вы предпримете, тем дольше будет служить ваше уютное местечко. Поэтому это требует усилий, и мы их сейчас и прикладываем. Пока идет подготовка площадки, параллельно подвозится камень, из которого мы будем выкладывать непосредственно очаг. И вот таким образом это все и готовится. После того, как сорняки удалены из рабочей зоны, площадку необходимо тщательно разровнять, с тем, чтобы приступить к следующему этапу. Площадка подготовлена, полностью разровнена. И несмотря на то, что это всего-навсего площадка для fire pit, то есть костровища, необходимо предусмотреть обязательно уклон, с тем, чтобы вода спокойно обеспечивала отток, иначе будут образовываться лужи, которые здесь совершенно нежелательны. Чтобы загарантироваться от прорастания сорняков, мы застилаем всю поверхность двойным слоем пленки. И после этого еще будем укладывать специальную ткань, которая будет предотвращать эту пленку от прорыва случайного. Этим самым мы обеспечим себе очень надежную защиту от сорняков. И эта площадка будет служить. Вот так выглядит промежуточный этап работ. И сейчас с помощью пластикового профиля мы будем формировать кромку для того, чтобы сформировать ее очень аккуратно, ровно и предотвратить заползание сорняков, а также надежно прижать всю эту ткань. Ну и теперь, после того, как мы сформировали практически идеальный круг, мы можем завершить этот процесс утапливанием гвоздей по самое не хочу. После чего мы подрежем вот эту кромочку, чтобы она была вровень с травкой. И можно приступать к отсыпке камня. Особенных правил для выкладки камня для очага не существует. Все отдается на откуп фантазии. И моя фантазия откупилась от меня вот таким вот причудливым образом. В принципе, получилось вполне неплохо. И теперь последний этап — это отсыпка риверстоуном всей вот этой поверхности. Вот таким чудесным образом преобразилось это место, так называемый fire pit.
где можно вечерами собираться в кругу друзей и наслаждаться созерцанием пламени. Здесь предполагается еще по периметру поставить яркие кресла, так называемые мускока chairs. И это тоже создаст определенный комфорт, уют и неповторимый колорит. Вот таким вот образом компания Grass and Stone может помочь вам в облагораживании вашего пространства, будь то фронт-ярд, бэк-ярд или даже внутри самого дома. Звоните, обращайтесь, мы с удовольствием поможем вам.